Хотел бы поздравить наших болельщиков, руководство, команду с победой. Проходит следующий этап. Эмоции положительные. Мы прошли большой путь, много работали. Стояли на правилах, которые нам тренер сказал. Старались, поддерживали друг друга. И вот результат. В этом сезоне вы восемь раз, если не ошибаюсь, сыграли с политехникой. Какой матч можно выделить? Этот, наверное, самый яркий? Но я думаю, больше всего запомнился матч, когда мы в Кубке не прошли. Вот как-то обидка осталась. С кем вы хотели сыграть в следующей стадии? Одесса или Днепр? Нам без разницы с кем. Мы будем готовиться к любому сопернику. Ну, матч прошел хорошо. Как бы я так же, как и Вадик, скажу о том, что поздравляю сначала всех болельщиков, руководства, всех, кто искренне переживает и верит в клуб Химик. А по поводу игры, мы хорошо начали эту игру и смогли не дать подобраться к нам близко во второй четверти политехнику и смогли этот разницу там, в 20 очков уже иметь к большому перерыву. Это был важный момент, потому что в Южном мы тоже начали хорошо игру, но дали вернуться и потом вошли в эту третью четверть не очень удачно и еле-еле с трудом у нас получилось обыграть Харьков дома. Поэтому сегодня мы минимизировали те ошибки, которые мы сделали дома и смогли удержать большое преимущество уже до конца игры. И ребята придерживались того плана, который мы договорились. Да, безусловно, может быть, где-то во второй половине было какое-то расслабление, может быть, уже какие-то глупые э, потери. Вот. Но я думаю, что это связано только с тем, что уже как бы слишком рано, наверное, поверили где-то там, начали уже расслабляться и все остальное. Так, в целом, игра сложилась так, как мы планировали. И рады, что мы выходим в полуфинал и есть время сейчас немножко подготовиться уже к полуфиналу. Сейчас у вас есть возможность посмотреть, кто будет вашим следующим соперником. Как вы думаете, кто им станет? Ну, я не прогнозист, конечно, но Днепропетровск, безусловно, сильнее команда. Да, Днепропетровск уже имеет 1-0, поэтому я думаю, что, скорее всего, Днепропетровск обыграет. Ну, так сложно сказать, как бы. Просто играли, когда там в Южном показали вроде не, ну, не самую лучшую игру, и при этом проиграли всего два очка. Может, хотели сильно выиграть, перегорели немножко, не знаю. Но как бы все настраивались на игру, хотели показать себя с лучшей стороны. Ну, не у всех это получилось. И игра не пошла, как бы. Химик с, с отрыва начал. Начал хорошо, химик понес нас немножко, и так мы не смогли уже собраться. Как Вы считаете, какой главный момент игры был ключевой? Самый старт игры, когда мы пропустили, у них счет был 11-2 вроде. Самый первый рывок их, когда мы пропустили, уже тяжело. Хотя потом мы собрались, догнали их, но все равно они были уже... Они чувствовали игру, в отличие от нас. Химиксы сегодня сыграл в игру просто с сумасшедшим, сумасшедшим процентом, бросил трехочковые броски. В этом, конечно же, заслуга их и также минус нам, потому что мы в начале игры не так были агрессивны в защите. Прошло полторы четверти, у нас было ноль фолов, то есть мы недостаточно агрессивно действовали на периметре, недостаточно хорошо давили на мяч и дали воспользоваться химику. А химик, конечно же, этим воспользовался, забил с прекрасным процентом. Плюс химик сегодня хорошо использовал наши слабые стороны и э, наказал нас за все наши слабые стороны. Мы, в свою очередь, в нападении не так хорошо двигали мяч и недостаточно доверяли друг другу. В тот момент, когда мы когда движение мяча было, и мы доверились друг другу, мы догнали Химик, но снова Химик смог сделать разницу двухзначную. И уже в течение всей игры они контролировали свою игру, и мы уже не могли вернуться. Плюс Химик очень хорошо защищался, не давал нам э, действовать, э, так как мы привыкли, не давал играть на наши комбинации. Очень хорошо с Кромером справился Рябчук, так и он как в защите хорошо справился, так и в нападении он забил 6-6 трехочковый. И, э, я считаю, провел отлично сегодняшнюю игру. и Был одним из лидеров команды, он и капитан, что он и доказал, что он может вести за собой команду.